Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gora Chandra, Nitai Gora Chandra, Nitai Gora Chandra, Jaya Nitai Gora Chandra, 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 Jaya Nitai Gora Chandra. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Prabhupada, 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 Srila Prabhupada. Prabhupada, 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 Jaya, Jaya Prabhupada. Jaya Om Vishnu Pada Paramahamsa Parivraja Kacharya Shtatara Shatashri Шима Тридани Гасвами Его Божественная Милость Апачарна Равинда Бхакти Виданта Свами Шила Прупада Ки Джай. Jaya Om Vishnu Pada Paramahamsa Parivraja Kacharya Shtatara Shatashri Шима Тридани Гасвами Шила Бхакти Сиданта Сарасвати Такур Махараджа Прупада Ки Джай. Шила Гаура Кишора Даса Бабашки Джай. Сачитананда Бхакти Винот Такур Ки Джай. Шила Джаганата Даса Бабаджи Джай. Основатель Ачарьи Исконы Бибити Шила Прабхупада Киджай, Намачарья Шила Харидас Такур Киджай, Премса Кахурши Кришна Чайтанья Прабу Нитьянанда Ши Адвайта Гададхар Ши Васади Гоура Бхакта Вринда Киджай, Ши Ши Радха Кришна Гопа Гопинатха Ши Яма Кунда Радха Кунда Гири Гвартана Киджай, Ши Вриндаван Дхама Киджай, Ши Мадхура Дхама Киджай,
Shri Maipurna Vadvipatham ki jai, Shri Jagannatha Puri Purushottam Kshetra ki jai, Ganga Maya ki jai, Yamuna Maya ki jai, Bhakti Devi ki jai, Tulasi Devi ki jai, Samaveta Bhakta Vrinda ki jai, Shri Harinama Sankirtana Yagya ki jai, Брихат Мриданга издания, распространение книг Шилы Прабхупады ки джай. Нитай Гоура Примананды, Хари Хари Бол, вся слава всем собравшимся преданным, Хари Кришна, вся слава всем собравшимся преданным, Хари Кришна, вся слава всем преданным, Хари Кришна, Шиши Нитай Шичинанда ки джай, Шиши Нитай Гора Чандра ки джай, Шримад Бхагаватам Грантарадж ки джай, Шила Прабхупада ки джай, Джай Шиши Гуру Гуранга, Джай Шиши Гуру Гуранга. Хари Кришна, дорогие преданные, спасибо, что вы пришли. Пожалуйста, садитесь ближе, потому что так нам будет теплее. Нас и так мало. Садитесь ближе. Тут я слепой, никого не вижу. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana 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 Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jarada Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jarada Madhava Kunja Bihari
Upijana Vallabha Girivaradhari Upijana Vallabha Girivaradhari Upijana Vallabha Girivaradhari Upijana Vallabha Girivaradhari Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana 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 Yamuna Chira Vanachari Yamuna Chira Vanachari Yamuna Chira Vanachari Yamuna Chira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Upijana Vallabha Girivaradhari Upijana Vallabha Girivaradhari Upijana Vallabha Girivaradhari Upijana Vallabha Girivaradhari Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana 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 Yamuna Chira Vanachari Yamuna Chira Vanachari Yamuna Chira Vanachari Yamuna Chira Vanachari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jaya Nitai Gora Chandra Nitai Gora Chandra Nitai Gora Chandra Jaya Nitai Gora Chandra Nitai Gora Chandra Nitai Gora Chandra Nitai Gora Chandra Jaya Jaya Nitai Sachinandana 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 Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Srila Prabhupada Prabhupada Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Srila Prabhupada Jaya Om Vishnu Pada Paramahamsa Parivraja Kacharya Shtata Rashada Shri Shimatri Danika Swami Его Божественная Милость Абхачарана Равинда Бхакти Виданта Свами Шилу Прабхупада Ки Джай Шри Гуру Парампара Ки Джай Шримад Бхагаватам Гранта Рач Ки Джай
Нитай Гаура Примананды, Гри Грибов, вся слава всем собравшимся преданным, Гри Кришна, вся слава всем собравшимся преданным, Гри Кришна, вся слава всем преданным, Гри Кришна, Шиши Нитай Гаура Чандра Киджай, Шопрупада Киджай, Джай Шиши Гуру Гуранга, Джай Шиши Гуру Гуранга, Джай Шиши Гуру Гуранга, Намо Вишну Падай Кришна. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Шримад Бхагаватам, песня первая. Глава 3. Кришна – источник всех воплощений. Сегодня мы прочитаем 25 стих. На доске ничего не написано, поэтому я санскрит прочитаю несколько раз. Атхасау юга сандхьяям дасью праешу раджасу джанита вишну яшасо намна калкир джагат патих. Адхасау юга сандхьяям дасью праешу раджасу джанита вишну яшасо намна калкир джагат патих. Адхасау юга сандхьяям дасью праешу раджасу джанита вишну яшасо намна калкир джагат патих. Пословный перевод. Адхам. Затем Асау, тот же Господь, Юга Сантьяям, на стыке двух юг, Дасью, грабители, Праешу, почти все, Раджасу, Джанита, родиться, Вишну, по имени Вишну. Яшасах, в роду Яша. Намна, по имени. Калких, воплощение Господа. Джагатпатих, владыки творения. Перевод и комментарий о божественной милости Абхачаранаранинда Бхактивиданта Свами Шрила Прабхупады Киджай. Затем на стыке двух юг Господь творения родится, как Калки Аватара, став сыном Вишну Яши. К тому времени выродившиеся правители земли превратятся в грабителей. Давайте повторим вместе стих. Затем на стыке двух юг Господь творения родится, как Калки Аватара, став сыном Вишну Яши. К тому времени выродившиеся правители земли превратятся в грабителей. Комментарий. В этом стихе предсказывается приход Господа Калки, еще одного воплощения Бога. Он придет на стыке двух юг, то есть в конце Кали-юги, в начале Сатья-юги. Четыре юги Сатья, Трета, Двапара и Кали сменяют одна другую, подобно месяцам года. Продолжительность жизни нынешнего века Кали-юги 432 тысячи лет, а начался он около 5000 лет тому назад, после битвы на Курукшетре и окончания правления Махараджа Парикшитом. Следовательно, с начала Кали-юги прошло всего 5000 лет, и до ее завершения остается еще 427 тысяч лет. Шримад Бхагаватам предсказывает, что в конце этого периода явится воплощение Кали. Упоминается имя его отца Вишну Яши, ученого Брахмана, а также селение Шамбала.
Как уже говорилось в свое время, все эти предсказания сбудутся. Таков авторитет Шримад-Бхагаватам. Атасау юга сантьяям дасью праешу раджасу джанита вишну яшасо намна калкир джагат патих. Затем на стыке двух юг Господь творения родится как Калки-аватара, став сыном Вишну-Яши. К тому времени выродившиеся правители земли превратятся в грабителей. Ом агьяна тимирандхасья гьянанджана шалакая чакшурун милитам йена тасмай шри гураве намаха шри читанья манопхиштам стабитам йена бутале сваям рупа кадамахьям дадати свападантикам Вандехам Шри Гурух Шри Ютапада, Камалам Шри Гурун Вайшнавамшча, Шри Рупам Саграджатам Сахагана, Рагунатхам Витам Там Там Садживам, Садвайтам Саватхутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам, Шри Радха Кришна Падан Сахагана, Лалита Шри Вишакан Витамшча, Хе Кришна Каруна Синдхо Динабандхо Джагатпате, Гопиша, Гопика Канта, Радха Канта, Намастуте, Тапта Канчана Гауранге, Радхе Вриндаванишвари, Вришабхану Суте Деви, Пранамами Хари Прие, Ванча Калпатарупьяшча, Крипа Синдху Пьяйвача, Патитанам Паване Пьё, Вайшнаве Пьё, Намо Унамаха, Нама Ом Вишну Падая Кришна Прештая Бхутале Шримати Бхакти Виданта Свамини Тинамине Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пащатья Дешатарине Джай Шри Кришна Чайтанья Прабу Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Шивасади Гаура Бхакта Вринда Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Нашта праеша падришу нитям Бхагавата севая, Бхагаватюттама шлоке, Бхактир Бхавати наиштике. Мухам паркаруди вачалам пангум лангайте гирим ят крипатамахам ванде ши гурун динатаранам. Мы Вишну падая Кришна Прештая Путаре Шимати Гапала Кришна Госвами Найти на меня Прабхупада Сивасвити Мья Пракаши Витири Чапрачару Мухитан Садху Бхагават Падайте Намаха. Итак, в этой главе Шримад Бхагаватам одно за другим перечисляются различные воплощения, которые периодически приходят в этот мир. И таков Шримад Бхагаватам, то есть это безупречная Пурана, в которой нет недостатков и которая обладает законченным совершенным знанием. И знание об этих воплощениях является абсолютным и совершенным. Если в Шримад Бхагаватам что-то написано, значит, непременно так оно и есть. То есть это знание абсолютно. И Бхагаватам был записан Шрилой Вьясадевой около 5000 лет назад. И в нем как раз описывались воплощения, которые приходили до этого момента, и будущие воплощения также. В предыдущем стихе 24 говорилось о явлении Господа Будды. И на тот момент это было предсказанием. То есть Господь Будда явился около 2500 лет назад. Вот. Но за 2500 до этого Шрила Вьясадева, он перечисляя различные воплощения, которые приходили в прошлом, вот он, до этого он упомянул явление Господа Кришны, Господа Баларамы. Но на тот момент это уже состоялось, воплощение, оно уже пришло. И дальше он сказал, что в начале Кали-юги придет Господь Будда. И как мы знаем из истории, это действительно произошло. Господь Будда
приходил около 2500 лет назад. У него была особая миссия. Вот. И дальше вслед за этим описывается воплощение Калки-аватара. Это уже конец Кали-юги. Господь Будда, описывается, приходил в начале Кали-юги. И здесь Калки-аватара, она приходит в конце Кали-юги. Мы знаем, что Господь Чайтанья приходил, да? Тоже аватара Господа. Почему-то она не перечислена в Шримад-Бхагаватам. Но об этом в нескольких стихах Шримад-Бхагаватам ясно говорится. В седьмой песне Шримад-Бхагаватам, например, об этом говорится. Говорится о том, что Господь Чайтанья, он приходит в эту эпоху как скрытый аватара. Поэтому Господа называют Три-югой, тем, кто приходит в три эпохи, в три юги, в Сатья-югу, Трета-югу, Двапара-югу. И в Кали-югу о нем не упоминается. Ну, вот так вот прямо. То есть обычно упоминаются три воплощения Господа в эти три эпохи. Но в Кали-югу Господь приходит как скрытое воплощение Чхана-аватара, это Господь Чайтанья. Но из данных стихов мы подробнее узнаем, что на самом деле Господь приходит как Господь Будда. Иногда Он приходит как Вишну-татва, то есть принимая облик Господа Будды, Он приходит как Вишну-татва, то есть полная часть Верховной Личности Бога. Иногда это Шакти-авеша-аватара, то есть живое существо, наделенное полномочиями, чтобы выполнить миссию Господа Будды. То есть это может быть живое существо. Либо сам Верховный Господь может приходить как Будда, либо живое существо, уполномоченное для того, чтобы выполнить эту миссию. Здесь описывается Калки-аватара. И это воплощение, которое еще придет примерно через 427 тысяч лет. Немножко раньше. И когда предсказывается приход определенного воплощения Господа, также называется, и, во-первых, Его имя, также называется имя Его родителей и деревня, в котором приходит Господь. Здесь Шрила Прабхупада упоминает, что это селение называется Шамбала. То есть названо имя Господа, названо имя Его Отца и названо место, где Господь явится. Потому что в Кали-югу все, кому не лень, они провозглашают себя воплощением Бога. Ну, такова мода в Кали-югу. Люди очень демоничны, очень завистливы, у них недостаточно разума, поэтому они сами легко впадают в заблуждение, вот, и хотят также ввести в заблуждение других. Поэтому нет ничего удивительного в том, что периодически те или иные люди называют себя воплощениями. Как я слышал, несколько лет назад состоялся слет Иисуса Христов. То есть каждый из них, они считали, что они воплощение Иисуса Христа, и там около 100 человек собралось. Вот, каждый заявлял, что я им есть им, как там по-старославянски. Я есть он. Тот человек. В Индии периодически эти воплощения появляются, там, говорится, чуть ли не каждый день появляется человек, который заявляет, что он воплощение Бога. Вот. Чуть человек какие-то мистические способности развил, он уже думает, что он воплощение какое-то. Учился каким-то фокусом, золото из рук, так сказать, маленький кусочек материализовать.
еще что-то, кто-то научился просто отрываться от земли немножко, висеть в воздухе, левитация называется, тоже считает, что он уже стал Богом. Но это всего лишь крупицы мистических способностей. На самом деле это все это ерунда. Такие мистические способности. Ну да, необходимо человеку пройти через какие-то аскезы, вот, чтобы этого достичь. Ну, эти же способности, они очень быстро утрачиваются, если человек начинает гордиться этим, демонстрировать это все направо и налево, то очень быстро он теряет это все. По крайней мере, до конца своей жизни. Вот, не так давно в Индии оставил тело такой известный, всем известный человек, который, который объявлял себя воплощением Вишну, прямым воплощением Кришны, причем не каким-то Шактиавеши аватарой там, и так далее, прямым Сакшат Хари, он говорил. Вот. И было очень много последователей его, и много лет там, 20 лет, может быть, 30 лет он был известен, или, ну, по крайней мере, 10 лет. Вот в России очень много его было последователей, которые считали его, что он сам Верховный Господь. Вот, но даршины он давал своим последователям, он из руки золото у него появлялось, или сладость какая-нибудь, сандеш он кормил людей этим сандешем, которые к нему приходили, его из руки просто доставал. И люди верили, что это воплощение Бога. И он говорил, что я непосредственное воплощение Кришны, но непосредственное воплощение Господа, сам Господь, он обладает 6 качествами в совершенстве, в высшей степени. 6 качеств – это то, что он самый сильный, самый красивый, самый богатый, самый прославленный, самый знающий, тот, кто обладает всем знанием, и самый отреченный. То есть есть 6 качеств божественных, которые проявляют какие-то возвышенные личности в этом материальном мире. Люди могут проявлять эти качества, полубоги эти качества проявляют. Это перечислены выше 6 качеств. И если хотя бы человек хотя бы одно из этих качеств проявляет, то он уже становится достаточно известным в мире. Кто-то становится богатым, например. Газеты об этом пишут, телевидение об этом рассказывает, в интернете об этом говорится. Этот человек становится известным просто благодаря своему богатству. Если кто-то известен как очень красивый человек, какой-нибудь шоу-звезда, там, суперзвезда, кинозвезда, тоже становится очень популярным. Спасибо большое. Становится очень известным. Кто-то обладает большой властью, тоже становится известным. Например, еще не так давно никто не знал Путина, да, но как только стал президентом, все стали знать его. Известный человек стал на всю страну, на весь мир, став президентом, обладая какой-то властью. Вот. Также любые другие качества из этих 6, когда они появляются, то человек становится известным при этом. И вот этот человек, который называл себя воплощением Бога, он говорил, что я сам Бхагаван Шри Кришна. Но если посмотреть с точки зрения того, насколько он эти качества проявлял, то сразу становится ясно, что он никакой не Бхагаван. Как мой духовный учитель, он говорил, что он может быть известный, есть у него слава какая-то. Но если посмотреть на его лицо, изображение, да, то он не то чтобы не самый красивый, то есть он вообще не красивый, никак.
Поэтому этот человек не может быть, не может претендовать на роль Бхагавана. Вот. Поэтому Шримад Бхагаватам дает знания о воплощениях Бога, о, его, о их качествах, о чертах, которые они должны проявлять. И это наука о Боге, наука о воплощениях Бога. Чтобы простые люди, которые слышат о том, что кто-то называет себя воплощением Бога, могли сверить это со священными писаниями. И если это в священных писаниях подтверждается, плюс это подтверждает духовный учитель, плюс это подтверждают другие садху, святые люди, тогда это можно принять, что да, вот эта личность является воплощением Бога. Если же это не так, то мы не должны слепо в это верить. Потому что в Кали-югу все пронизано атмосферой пороков, атмосферой обмана. Последнее качество религии, которое в Кали-югу остается, это правдивость. Есть четыре качества религии: аскетизм, чистота, милосердие и правдивость. Вот. Надо вот эти вещи понять, что является религией. Та религия, которая способствует развитию аскетизма, чистоты, качеств чистоты, та, которая способствует развитию милосердия и правдивости, то это истинная религия. И мы можем так судить о том, какая религия является истинной, какая религия является ложной. Если последователи той или иной религии, они развивают в себе эти четыре качества, то можно признать, что они следуют истинной религии. И дело здесь не в конфессии абсолютно, а в том, что люди, следующие тем или иным путем, развивают вот эти качества. Поэтому, в принципе, в каждой религии есть часть последователей, которые искренне и следуют истинному пути. Есть многие, которые заблуждаются и следуют не тому, чему нужно. И поэтому везде необходима цепь ученической преемственности парампара, чтобы это знание передавалось от учителя к ученику. И изначальный источник этого знания либо воплощение самого Господа, либо уполномоченная личность, которая приходила в этот мир, чтобы дать какой-то новый импульс духовному движению. И приход таких личностей, он также описан в священных писаниях, приход Господа описан в священных писаниях, и приход вот этих полномоченных личностей также описан в священных писаниях. Например, христианство. Иисус Христос, да, известная личность. Мы скажем, а где он написан в Ведах? Но на самом деле о его приходе говорится в Пхавиши Пуране, о приходе Иисуса Христа, что он принесет такое учение и будет очень много людей следовать его пути. Но так или иначе, чтобы духовное движение сохраняло силу, нужно, чтобы последователи строго следовали учению основоположника этого учения. Вот. И вся основная проблема религии в этом материальном мире в том, что они начинают всегда хорошо, но в конце концов они приходят в упадок. Господь Чайтанья, он пришел 500 лет назад с небольшим для того, чтобы положить движение, положить начало движению Санкиртаны. Вот. И в шастрах предсказывается, что это учение будет существовать 10 тысяч лет. Но в конце концов и оно придет в упадок. Потому что таков материальный мир. Здесь, в конце концов,
самое чистое учение даже, оно предается забвению и потом оскверняется все это знание. И за подтверждением вот этих тенденций в материальном мире далеко ходить не надо, потому что когда Господь Чайтанья приходил 500 лет назад и принес это Харинама Санкиртану, воспевание святого имени Господа, то там чуть ли не вся, ну, Бенгалия уж точно, чуть ли не вся Индия была то есть заполнена вот этим учением, заполнена. Люди, они видели Господа Чайтанью, видели, как он в блаженстве воспевает святое имя. Просто видя его, люди обретали прему, любовь к Богу. И потом они приходили в деревни, в которой они жили, и те люди, которые видели этих людей, они, просто глядя на них, они получали тот же самый опыт, как будто они видели лично Господа Чайтанью, участвовали в его киртанах. И они также обретали любовь к Богу. Потом другие люди, видя этих людей, также сражались вот этой болезнью и любви к Богу. Вот, и поэтому это Харинама Санкиртана, воспевание святого имени, оно распространялось в геометрической прогрессии. Очень быстро заполонило, распространилось на территории Индии. Но стоило Господу Чайтанье уйти, и всего лишь каких-то меньше 100 лет прошло, тут же появилась масса отклонений от этого учения. И вот Бхактивинода Тхакур, он жил в 19 веке, он ушел из этого мира в 1914 году, то есть в начале 20 века. Вот, когда он стал изучать учение Господа Чайтаньи, стал последователем в цепи ученической преемственности от Господа Чайтаньи, он увидел, что это чистое учение, которое принес Господь Чайтанья, оно пришло в упадок очень быстро. Каких-то 100 лет прошло со времени прихода Господа Чайтаньи, и появилось после этого 13 видов отклонений от чистого учения Господа Чайтаньи. 13 апасампрадай, которые на деле называли себя последователями Господа Чайтаньи, но на самом деле у каждого было свое понимание, в чем заключается это учение Господа Чайтаньи, как нужно ему следовать и чего нужно достичь при этом. Очень много появилось сахаджи. Сахаджи – это те, кто искажают духовную практику и ее делают, как бы упрощают. Они начинают пренебрегать многими правилами, предписаниями. Считают, что просто повторять Харе Кришна, там делай, что хочешь, вот, и можно достичь любви к Богу. Самые разные виды, 13 апасампрадай, и Бхактивинода Тхакур, он изучал как раз эти отклонения философские. И он называл причину появления вот этих 13 сампрадай. Он говорил, что, по сампрадай он говорил, что это 13 проявлений слабости сердца человека. То есть у человека есть определенные слабости по его природе. По слабости сердца он проявляет 13 различных отклонений. И в результате этого он вносит определенные искажения в практику, в чистую практику преданного служения. И эти 13 видов анарт, 13 видов недостатков, они вылились в том, что появилось вот этих 13 апасампрадай. И роль Бхактивинода Тхакура была в том, чтобы
том, чтобы восстановить в чистом виде учение Господа Чайтани, вот, и в том, чтобы победить вот эти философские отклонения и показать всем остальным людям недостатки вот этих апасампрадай и призвать следовать чистым путем преданного служения. Бхактивинода Тхакур написал множество книг, более 100 книг. Вот, и он философски в этих своих книгах все это обосновал. И фактически Шрила Прабхупада говорит, что именно Бхактивинода Тхакур является основоположником движения сознания Кришны. Он написал множество книг на английском языке. Он отправил в 1896 году, как раз в год явления Шрилы Прабхупады, он отправил книги об учении Господа Чайтани по самым известным библиотекам, по университетам мира. Вот. И после этого эту миссию на себя принял Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур, который утвердил именно это учение Господа Чайтани на территории Индии. Вот. Бхактивинода Тхакур, он философски все подготовил, заложил базу. Потом Бхактисиддханта Сарасвати, он непосредственно уже это воплотил в жизнь, эту философию, которую оставил Бхактивинода Тхакур, и на практике как бы дал начало духовному движению, дал новый импульс духовному движению на территории Индии в его чистом виде. И это была заслуга Бхактисиддханты Сарасвати Тхакура. И чтобы сделать это, он принял на себя обет воспевания. Когда уже Бхактивинода Тхакур ушел, Бхактисиддханта Сарасвати, он дал обет повторить 1 миллиард святых имен. Это заняло у него, ну, можно посчитать, сколько времени заняло. Он, по-моему, около 300 тысяч имен воспевал каждый день. Я так точно не считал, но много лет, может быть, лет 9 это у него заняло, в исполнении этого обета. Он жил в соломенной хижине, и ему служил просто один его последователь, один его ученик. Вот и в это время Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур, он как бы жил как бабаджи. Не как саньяси, которого мы привыкли видеть на вот изображении Гуру Парампара в шафрановой одежде, да, с выбритой головой, с шикой, да, с дандой. Бабаджи, они немножко другой образ жизни ведут. Они не принимают такого отречения, как саньяси, но бабаджи – это фактически тоже отреченный образ жизни. Они целыми днями воспевают святое имя. Их единственное занятие – это воспевание святого имени Бога и баджан. То есть они занимаются личным баджаном, личным развитием своих личных отношений со святым именем и с Богом. Вот. И практически они мало занимаются проповедью бабаджи. И Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур, он вот много лет совершал этот обет, жил как бабаджи. И у него был один ученик, который ему просто служил. И Бхактисиддханта Сарасвати на самом деле этот обет принял, потому что его Бхактивинода Тхакур попросил дальше продолжать это дело и утвердить учение Господа Чайтани и развить его. Вот, и после этого Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур, он также получил даршан своего духовного учителя Гару Кишора Даса Бабаджи, ему явился во сне, говорится, он ему явился и сказал, что ты должен это делать, то, что тебе твой отец сказал. Вот. И потом, но он думал, как я смогу это учение Господа Чайтани распространить. У меня для того, чтобы что-то распространять, нужна организация. У меня нет последователей, у меня нет учеников, у меня нет организации. Также для того, чтобы организация существовала, нужны деньги. Нужна
земля какая-то, да, с которого все это будет развиваться, собственность. Но он видел, что у него ничего нету этого. Поэтому он молился, чтобы Господь его как-то направлял и дал ему силы как-то двигаться, подойти к этому, чтобы обрести все эти возможности и исполнить эти, этот наказ своего отца и своего духовного учителя. Вот. И также говорится, что после того, как ему духовный учитель явился к нему, ему, к нему пришла вся гуру Парампара, потом вся Панчитатва и сказала, что не бойся, все будет у тебя, ты просто исполни этот обет, и мы дадим тебе все, что тебе нужно, для того, чтобы это движение достигло успеха. И тогда вот Бхактисиддханта Сарасвати, он принял на себя этот обет, где-то в течение 9-10 лет этот обет он исполнял. Он вкушал, по-моему, только раз в день вечером кхичди. Больше ничего не ел кхичди. Практически как чатурмасю соблюдает. Знаете, как чатурмасю соблюдают? Вот они, люди не бреются, потом постятся на определенные виды продуктов, и плюс они, пища, которую они едят, они накладывают на лист банановый, вот наклоняются, и руки за спиной, вот и так вот, просто ртом вот так вот эту пищу вкушают. И то, сколько они смогут съесть, вот они, это их норма. То есть это очень аскетичный как бы обет, большая аскеза. Не буду как бы обманывать вас, Бхактисиддханта Сарасвати именно вот такой обет принимал, что он даже с земли вкушал. Ну, по-моему, даже так, да, было. Вот. И все остальное время он воспевал святое имя. Немножко спал, может, часа два. И так многие годы продолжалось. И он ничего не говорил при этом. То есть он не разговаривал. И вдруг в какой-то момент он обратился к ученику. Сказал, назвал его по имени, что-то спросил. Тот сказал: «Бабаджи Махарадж, Гуру Махарадж, вы же не разговариваете», говорит. «Почему вы вдруг прервали свое молчание?» Он сказал, что на этот момент я закончил свой обет, я повторил 1 миллиард святых имен. Вот, и теперь начинается новая веха моей жизни, новая как бы часть миссии, которая на мне лежит. Я принимаю саньясу, он говорит. Я приму саньясу. И его за это многие критиковали, за то, как он это сделал. Он поставил перед собой изображение своего духовного учителя, Шрила Гаура Кишора Даса Бабаджи Махараджа, и принял саньясу у изображения духовного учителя. Но в этот момент сам гуру Махарадж его присутствовал там. То есть Бхактисиддханта Сарасвати Такур, он обладал такой чистотой и такими полномочиями, что он мог это сделать. Никто другой не должен подражать его. Вот. И на самом деле эти личности, они совершенно необычные, которые пришли с этой особой миссией. Бхактивинод Такур, Бхактисиддханта Сарасвати Такур. Есть книга, сейчас не помню название ее, она в читании Чаритамрите в комментариях Шрилы Прабхупады упоминается. Там описывается, кто из ачарьев кем является в духовном мире. То есть, например, 6 госвами Вриндавана, которые приходили, являлись непосредственными последователями Господа Чайтаньи. Они все являются в духовном мире Манджари. Это наперсницы Гопи Шримати Радхарани, которые помогают им, Гопи Шримати Радхарани, в служении. Вот, и все эти госвами Вриндавана, они являются этими манджарями. Манджари, которые пришли сюда, чтобы особую миссию выполнить. И также говорится о том, что у ачарьи нашей парампары, там, предыдущие Вишванат Чакраварти Такур, они все являются непростыми личностями, они пришли из духовного мира. Потому что обычные личности из этого материального мира, они не могут, к сожалению,
вот эту роль сыграть. Вот. И Бхактивинод Такур описывается в этом писании, что это Камала Манджари его зовут. Он в духовном мире является Манджари. А Бхактисиддханта Сарасвати Такур является Наяна Манджари. Наяна Манджари это переводится как Наяна взгляд. Рупа Манджари это рупа, форма. Но, может быть, это такие сокровенные вещи. Мне как бы все равно хотелось бы поделиться. Рупа Манджари – это никто иная гопи, то есть Манджари, который является олицетворением красоты Шримати Радхарани. То есть Шримати Радхарани наделена определенными качествами, и одно из ее качеств – это красота. И в духовном мире все эти качества, они являются олицетворенными. То есть у них есть личности, которые олицетворяют эти качества. И вот красоту Шримати Радхарани олицетворяет рупа, рупа Манджари. И вот эта рупа Манджари, она приходила как Шрила Рупа Госвами. Вот. А Бхактисиддханта Сарасвати Такур, его имя в духовном мире – это Наяна Манджари. Наяна Манджари, а Наяна – это взгляд Шримати Радхарани. То есть то, куда Шримати Радхарани бросает взгляд, этот ее взгляд, это олицетворением этого взгляда Шримати Радхарани является Наяна Манджари. И это как раз Бхактисиддханта Сарасвати Такур. Вот, поэтому Шримати Радхарани, говорится, никуда не смотрит помимо Кришны. Она никуда ни на кого не смотрит, помимо Кришны, ни на какого мужчину. Да. То есть строгость такая есть в этом взгляде Шримати Радхарани. И Бхактисиддханта Сарасвати Такур, он как раз мы видим на протяжении всей его жизни, он проявлял вот эту строгость. То есть он был строг во всех своих обетах, всем, что он не делал. Он манго в детстве по ошибке съел, не предложенный Кришне. Манго 4 года ему было, или может даже меньше. И он взял манго, съел. И Бхактивинод Такур, его отец, он увидел, что его сын съел манго. Он говорит, Бимал Прасад, его тогда звали Бимал Прасад, говорит, так делать нехорошо. Это манго я хотел предложить Кришне, оно не было предложено. Поэтому ты съел непредложенное манго, и никогда больше так не делай. Но этот 4-летний мальчик Бимал Прасад, он настолько как бы серьезно это воспринял, что он дал обет никогда в жизни не есть манго после этого. То есть 4 года маленький мальчик сделал какую-то ошибку. Вот. Кто скажет, какие претензии вообще к 4-летнему ребенку? До 5 лет, говорится, ребенку можно делать все, что он хочет. Вообще нельзя ему практически ничего запрещать, он как царь. Принцип воспитания детей, что до 5 лет ребенок царь, то есть его нужно носить на паланкине, все его желания исполнять. Вот. Ну, конечно, до абсурда не доводить, но принцип в том, что ребенок царь, а после 5 до 12 он раб. Контраст такой, раб, потому что нужно его приучать дисциплине. Чуть ли не палочной дисциплины, шаг вправо, шаг влево, сразу ему палкой. Это тоже утрирую, но, по крайней мере, очень строго нужно до 12 лет с ребенком. А после 12 лет это уже не пройдет. После 12 лет, говорится, принцип взаимоотношений с ребенком – это дружба. То есть до 5 лет он царь, с 5 до 12 он раб, из 12 дальше он друг. Вот. И Бимал Прасад, он в 4 года эту ошибку совершил. Ему вообще было совершенно простительно. Но он дал такой обет на всю жизнь, никогда больше в жизни не ел манго. То есть он очень строгий был. Он никогда, всегда сидел с прямой спиной, никогда никуда не облокачивался. На кресло там так вот не садился. Вот. Не позволял себе этого. Говорю, что это как бы это непозволительные привычки для людей, которые вешают те, кто стремится к чувственным наслаждениям. Вот. Таков был его принцип.
Но мы видим, что Шрила Прабхупада, он, у него был в этом отношении немножко по-другому. То есть Шрила Прабхупада, он принял настроение своего духовного учителя и в том, что касается распространения сознания Кришны, его миссию, но как личность он немножко себя по-другому вел. То есть Шрила Прабхупада, он мог спокойно сесть в кресле, навалиться на спинку. Таким царственным, как бы, у него были манеры у Шрилы Прабхупады. Но что касается принятия миссии своего духовного учителя, то он всем сердцем эту миссию принял и нес ее, принес ее в западный мир. Вот. И именно благодаря усилиям, начиная с Бхактивинода Такура, вот, Бхактисиддханта Сарасвати Такура, он еще больше платформу создал. И дальше Шрила Прабхупада, он уже сравнивается Локанат Махарадж цитировал в Майпуре ученик Шрилы Прабхупады. Атматтатва Прабху, он очень хорошо знает шастры, Священное Писание, он как раз нашел описание где-то в древних Пуранах, вот именно ситуации, которая происходила, когда Шрила Прабхупада приехал в западный мир, распространил это учение Господа Чайтаньи в западном мире. Там как раз описывается аллегория о стреле. Там говорится, что будет лук, да Господь Чайтанья... А, будет лук, который запустит вот эту стрелу бхакти страны западного мира. И лук – это четыре сампрадая, которые сейчас существуют в Индии. Четыре авторитетные цепи ученической преемственности, которые это знание передается. Потом он говорил о тетиве этого лука. То есть для того, чтобы выпустить стрелу, нужно лук, нужна тетива. Он говорил, что тетивой является Господь Чайтанья, который приходил, является этой тетивой. И дальше необходима стрела. Он говорит, что в стреле есть оперение. Вот. И шесть госвами Вриндавана, они являются оперением этой стрелы. И у стрелы есть древко. Он говорит, что древком является организация Гаудия Мат, которую создал Бхактисиддханта Сарасвати Такур. Он в мире, он в Индии организовал эту организацию, то есть создал эту организацию Гаудия Мат. И вот Гаудия Мат он сравнивает с древком этой стрелы. И в конце концов, для того, чтобы выполнить эту миссию, распространить Харинама Санкиртану по всему миру, нужен наконечник. Вот, и он говорит, что наконечником вот этой стрелы является Бхактивиданта с вами Прабхупада, который в конце концов достиг цели, которая стояла перед... который поставил Господь Чайтанья. То есть распространить воспевание святого имени Господа по всему миру. То есть мы видим, что Гуру Парампара, она действует как одна команда. Просто каждый свою роль выполняет, каждый несет свою функцию. Вот. И Шрила Прабхупада, он до конца довел все, что сделал Гуру Парампара до этого. Он просто принес это учение Господа Чайтаньи людям всего мира. Вот. И таким образом это учение Господа Чайтаньи в чистом виде было принесено сюда, несмотря на то, что оно первое время, многие, несколько сотен лет, оно было предано забвению и было, существовало в таком искаженном виде. И лишь немногие последователи Господа Чайтаньи, они несли это учение сквозь эти века в чистом виде. Но основная масса людей об этом забыла. Вот, и таким образом в Кали-югу
вот этот чистый, единственный принцип религии остается – это правдивость. Мы говорили об аскетизме, чистоте, милосердии и правдивости. Вот. В сати-югу все четыре принципа представлены. Вот. В трета-югу принцип аскетизма, он уже очень сильно приходит в упадок. Вот. Потом постепенно-постепенно следующий принцип утрачивается, это чистота. К концу трета-юги утрачивается чистота. В два пара-югу остается только два качества. Это милосердие и правдивость. Так или иначе, аскетизм в какой-то степени он есть, он даже сейчас есть. Но на это как бы, в общем-то, ставка не делается. Каждое движение, каждое религиозное как бы практика, метод духовной практики в определенную эпоху, он делает ставку на определенный принцип религии. В сати-югу на принцип аскетизма большой упор делается. Принцип аскетизма – это вот как раз аштанга-йога, она является олицетворением этого аскетизма. Что для того, чтобы аштанга-йоги достичь успеха, там минимум 10 тысяч лет надо заниматься медитацией, а и то и 60 тысяч лет. Или даже чуть ли не всю жизнь, там 100 тысяч лет люди живут в это время. Это аскетично очень, аскетизм, пребывать в медитации все это время. Вот. Следующее, в трета-югу, это чистота качества. Вот. Ведические жертвоприношения. То есть для того, чтобы яги совершать, нужно обладать высшей степенью чистотой, качеством чистоты. Вот. Но это утрачивается постепенно. Два пара юга остается милосердие и правдивость. И в два пара югу главным методом духовного самосознания является храмовое поклонение. Люди с пышностью служат божествам в храме, подносят ему замечательные подношения на золотых подносах, на посуде. Вот. И есть определенные у людей это качество милосердия, они еще им обладают, и они могут дружно всей семьей, всем сообществом, всей общиной там, заниматься поклонением Господу в храме. Вот такая праздничная атмосфера там царит. И люди поклоняются Господу в храме, и так духовно развивается, прогрессирует, но в Кали-югу ничего не остается, кроме принципа правдивости. Вот это единственное, на что опирается бык религии, как здесь в предыдущих главах описывается. Нет, это в следующих главах будет описываться, как Махараджа Парикшит, он встретил олицетворение религии. Уже в самом начале Кали-юги это происходило, что он опирался на одну ногу, а три остальные ноги его были перебиты. И воплощение Кали, он перебил все эти предыдущие три ноги, и он также бил этого быка по последней ноге, оставшейся. И эта нога, она олицетворяет принцип религии, что Кали, он пытается подорвать вот этот принцип правдивости также. И мы видим, что это сейчас происходит. То есть ложь, она распространяется очень сильно. И носителем вот эта зараза является средства массовой информации. Они как раз всю эту ложь распространяют. То есть все началось быстро, прогресс распространения лжи начался с печати. Да? Сначала газеты появились, печатный станок Иван Федоров изобрел. Все стали печатать. Раньше, чтобы написать что-то, надо было очень много времени потратить. Поэтому ложь, чтобы распространить, нужно было очень много сил приложить, напечатать, да, это все написать от руки. Очень сложно. Но как только стали печатать, так стало, появилась возможность хорошая для того, чтобы духовную литературу печатать, и в то же время появилась возможность распространять ложь. Вот. Потом изобрели телеграф, потом изобрели телефон, потом изобрели телевидение. А потом изобрели интернет.
все. То есть для распространения лжи очень много возможностей теперь. Вот. Каждый сам себе режиссер, да? Создаю какой-то сайт и начинаю там, всякую ложь. И попробуй, проверь и разберись, где правда и где нет. Столько вообще разной информации повсюду. Поэтому люди ничему уже не верят, ничему не доверяют. Потому что столько обмана вокруг. И так религия, она в Кали-югу подвергается очень большой опасности. Поэтому Бхактисиддханта Сарасвати Такур, он сказал Шриле Прабхупаде: как только появятся деньги, печатай книги. Потому что книги – это философия, это знание об этом учении. И здесь Шрила Прабхупада в эти книги вложил все знание, которое нам необходимо для того, чтобы успешно практиковать духовную жизнь. В чем, например, как бы слабость была других учений? В том, что не было философского обоснования такого. И оно нигде не было зафиксировано и записано. Если даже и было, но оно было утрачено очень быстро. Например, в христианстве, да? Где мы можем найти такое философское обоснование духовной практики? Сама по себе, возможно, практика, она была очень чистая и могла приводить к высоким каким-то результатам взаимоотношений. Развивалась, по крайней мере, люди развивали эту бхакти, развивали преданность Богу. Вот. Но мы не можем найти вот эти философское обоснование всей этой практики, детали, где бы эти описывались. И мы не можем найти описание различных историй, которые происходили в материальном мире многие-многие миллионы лет назад, которые подтверждают вот эту практику и описывают отношения с Бога с его преданными, проявление качеств преданных, которые являются результатом практики духовной. Да? В результате нашей духовной практики у нас должны развиваться определенные качества. И вот эти лилы, которые описаны в Шримад-Бхагаватам, они как раз показывают эти итоги нашей практики. Потому что вначале мы не имеем отношений с Богом, то есть очень отдаленно себе представляем эту личность, да. Но Кришна с самого начала, он в нашей духовной жизни уже участвует в том, что он проливает на нас определенный вкус, определенную милость, определенное внимание. Мы можем все это чувствовать сами, что Кришна в какой-то момент дает нам какой-то вкус по своей милости, который мы сами не можем испытывать и который явно не принадлежит нам, он дан нам по милости его. Вот. Но если мы не будем опираться на священные писания в своей практике, то очень быстро все вот наши как бы ощущения, личный опыт, который мы получаем в духовной жизни, они не будут иметь опоры под собой, и все это быстро превратится в философские измышления. Наши различные измышления. Я буду думать, чувствую я Бога, приснился мне Бог сегодня, Кришна приснился мне или не приснился, там, кто его знает. Все это будет покрыто вот этими измышлениями, спекуляциями. И поэтому без священных писаний, без того, что нам Шрила Прабхупада оставил, без этих книг, у нас не было бы шансов сохранить чистоту духовного движения. Поэтому то, что в священных писаниях предсказывается, что это послание будет существовать 10 тысяч лет, заслуга именно это принадлежит Шриле Прабхупаде, то, что он в конце концов эти книги записал. Записал и он оставил как основу. Он дал нам 4 принципа. Говорит, в основе деятельности движения сознания Кришны есть 4 принципа. Первый принцип – это книги – наша основа.
Мы должны понять, что книги – это наша основа, основа нашей духовной практики, нашего духовного движения. Книги – основа. Дальше второй принцип. Он говорит, чистота – это сила. Для того, чтобы мы могли проповедовать это учение Господа Чайтани, распространять это Харинама Санкиртану, делиться этим счастьем, радостью с другими людьми, мы должны также обладать вот этой чистотой. То есть с нашей проповеди должна быть чистота. Мы должны сами строго следовать принципам цепи ученической преемственности. Чистота – это сила. Мы должны стремиться безукоризненно как бы следовать своей садане, воспевать святые имена 16 кругов каждый день, следовать четырем регулирующим принципам. Вот это основа нашей чистоты. И чистота – это сила. То есть, насколько мы будем следовать этому, настолько у нас будет духовной силы и возможности передать вот этот вкус, это послание другим людям. Следующий принцип, который лежит в основе деятельности нашего общества, значит, книги основа, чистота – сила, проповедь – это сущность нашего движения. На самом деле, первый принцип – это проповедь. Первый принцип нашего движения – это проповедь. То есть, это сущность нашего движения – проповедь. Оно не просто создано для того, чтобы создать какие-то условия для горстки людей, чтобы они могли вот в своей кучке собраться и заниматься какой-то духовной практикой. Нет, наше движение, оно проповедническое. То есть мы должны сами этот вкус получать, собравшись вместе. Вот, и мы должны делиться также этим вкусом с другими. Для этого мы живем. И если мы проповедуем, то мы получаем больше вкуса. Наша духовная жизнь, она становится очень живой. Мы получаем достаточно сил также для того, чтобы самим следовать этому учению. Вот. И получаем полномочия свыше для того, чтобы проповедовать дальше. То есть проповедь, если мы этим занимаемся, то вдыхает в нас жизнь. Вот. Так, проповедь – сущность. И последний принцип – это практичность. Шрила Прабхупада говорит, что практичность – наш принцип. То есть это тоже очень важный принцип, принцип практичности. Зачастую мы в погоне за какой-то своей строгой приверженности ведической культуре мы упускаем вот этот принцип практичности и просто из фанатизма какого-то, из недостатка разума. Например, преданные думают, что я вот верный последователь ведической культуры, поэтому я буду, если я даже заболею, я буду пользоваться только аюрведическими какими-то рецептами, аюрведическими лекарствами. Допустим, если заболел, то все, никаких таблеток, там все, буду просто поститься. И если я буду поститься, то у меня не будет слизи, не будет капхи. Вот, поэтому простуда моя пройдет очень быстро, и все. А если ему предлагают какие-то таблетки выпить, он говорит «нет». И в принципе мы должны как можно как бы больше избегать всех этих вещей, всяких таблеток там, и так далее. То есть это самое лучшее, если мы какими-то простыми, пользуясь средствами, лечимся аюрведическими, вот, какой-нибудь йоговский чай там пьем. Но мы должны понимать, что практичность является принципом. Если наша болезнь зашла достаточно далеко, и она нам мешает заниматься духовной практикой, если мы плохо себя чувствуем, если мы не можем воспевать святое имя толком, если мы целыми днями лежим, вот не можем заниматься проповедью там и так далее, то не нужно быть фанатиком, нужно применять аллопатические средства также. Бхактивиньяна Госвами Махарадж
рассказывал о том, что аюрведическая медицина, она, например, призвана в большей степени не позволять людям заболевать, то есть доводить свое здоровье до каких-то крайностей. Но если, говорит, болезнь зашла уже достаточно далеко, то аюрведическая медицина, она не поможет быстро. Она не для этого предназначена. Она предназначена для того, чтобы помочь людям сохранять здоровый фон жизни и просто является профилактикой для того, чтобы не заболевать. Есть определенные в аюрведе средства тоже сильные, но это тоже только с врачом надо, в общем-то, консультироваться и знать, как это применять. Нам это просто даже недоступно сейчас, эти знания, мы много чего не знаем из аюрведы. Вот и этих принципов как бы, очень много разных. Для того, чтобы ими воспользоваться, нужно квалифицированный аюрведический врач, чтобы быстро как-то помочь. Поэтому, если мы это не можем себе обеспечить, то не нужно быть фанатиком, нужно принимать обычные аллопатические лекарства, которые нас быстро выведут из этого пограничного состояния, тяжелого, вот, чтобы мы дальше могли с помощью аюрведических средств оздоравливаться при этом. И много-много другого можно посмотреть. Шрила Прабхупада был очень практичным. Саньяси, говорится, они не должны выезжать за территорию Индии. Никто до Бхактисиддханты Сарасвати Такура, он никогда не садился в автомобиль или в поезд. Никто из саньяси не садился. Это было как бы падением считалось. Если взять вот шастры по писаниям, саньяси он не должен в своем передвижении пользоваться ничем, кроме, может быть, коня, да, лошади. Но Бхактисиддханта Сарасвати, он первый из саньяси, тот, кто сел в автомобиль. Бхактисиддханта Сарасвати первый саньяси, который одел западную одежду, фрак какой-то, котелок этот английский, да, и выглядел как джентльмен. Это для привычным для западного глаза, так сказать, виде выглядел. Вот. Почему он это делал? Он говорил, что наш принцип практичности. Если мне нужно проповедовать, я должен быстро перемещаться, то я буду пользоваться всеми средствами передвижения, которые предоставляет мне современное общество. Шрила Прабхупада, он сел на самолет, он полетел на самолете, потому что так он смог объехать за все время свое пребывание в этом западном мире, за время проповеди 12 раз вокруг света. Вот. И Шрила Прабхупада был очень практичен. Он не думал, не был как бы книжным ученым, он не был буквоедом, который просто вот нет, в шастрах говорится, что саньяси не должен это делать, все, я это делать не буду. Нет, Шрила Прабхупада говорил, что это в данном случае это глупости. Я должен выполнить наказ своего духовного учителя, я должен проповедовать учение Господа Чайтаньи. И то, что будет практично для осуществления этой миссии, я все принимаю. Поэтому наш принцип – это принимать все, что благоприятно для преданного служения, отвергать все, что неблагоприятно. Это самый главный принцип, которым мы должны руководствоваться. Принимать все, что благоприятно, отвергать все, что неблагоприятно. Если самолет благоприятен, мы его принимаем. Если вдруг в каком-то случае он становится неблагоприятным, мы его отвергаем. Мы не привязаны к тем или иным материальным возможностям, вещам, которые нас окружают. Тот же самый принцип, там, компьютер, интернет. Некоторые преданные говорят, фу, интернет, майя, я не буду им пользоваться. Правильно, интернет, майя. Очень много как бы опасностей подстерегает человека, который пользуется интернетом. Очень много. Но при этом интернет дает очень много возможностей для духовной жизни. В то же самое время. Вот, и нужно быть разумным, как это использовать. Как не использовать неправильно эти возможности и как их использовать правильно.
Для этого надо определенная дисциплина, определенная духовная сила, не смотреть в интернете то, что нам мешает для нашей духовной жизни. Да, и очень-очень как бы четко. И не засиживаться слишком долго в нем. Вот. А для того, чтобы эту силу обрести, нужно практиковать очень хорошо преданное служение, нужно общаться с преданными, нужно воспевать святое имя Господа очень внимательно, 16 кругов, и нужно общаться с преданными, следовать четырем регулирующим принципам. Когда у нас появится достаточно сил и средств, чтобы от этих соблазнов в Кали-юге быть защищенным. Но, в конце концов, этот Кали-юга, она свое возьмет, и в конце Кали-юги люди уже утратят эту возможность. Через 10 тысяч лет, говорится, Шрила Прабхупада с этим, говорит, с Харе Кришна будет покончено. Через 10 тысяч лет с Харе Кришна будет покончено. Поэтому старайтесь закончить свой духовный путь. У вас есть еще 10 тысяч лет. Не откладывайте это на все 10 тысяч лет. Старайтесь вернуться к Богу в этой жизни. Вот. Потому что потом этой возможности уже не будет. Вот. И в конце концов люди будут очень сильно деградировать. И в конце Кали-юги там говорится, что тот, кто прожил 30 лет, будет считаться очень пожилым человеком, старожилой. Люди будут маленькими, там 80-90 сантиметров ростом. Не будет практически травы, растений, плодов, фруктов, молока, зерна. Люди будут уже под землей жить, будут есть своих детей. Мы видим сейчас, что это уже есть. Люди уже едят своих детей или эмбрионов, которые появляются. Делают аборт, например, этих эмбрионов в ресторанах различных готовят. В Германии есть совершенно... Читани Чандра Чаран Прабу рассказывал, что в Германии есть легальный ресторан, в котором готовят, или в Китае он говорил, что есть такой ресторан, в котором готовят из эмбрионов блюда различные. А в Германии есть ресторан, в котором готовят из человеческих органов пищу. Причем это не придерешься, люди добровольно сдают свои органы туда. То есть им какую-то часть тела вырезают, вот, дают медицинскую страховку до конца жизни. Во-первых, оплачивают им достаточно недешево за то, что они стали донором этого органа, оплачивают им и медицинскую страховку как бы дают. И после этого эти органы готовят в ресторане и продают. И какие-то богатые люди, они приходят лакомиться всем этим. Говорит, что это Кали-юга настоящая. То есть можно видеть, что насколько Кали-юга даже сейчас уже проявляется. Вот поэтому это эпоха очень опасная. И у людей в конце Кали-юги вообще никаких хороших качеств не остается. Горстка какая-то людей, она сохраняется, которые по какому-то чуду они еще знают имя Бога, вот, и чему-то следуют. Но это буквально там по пальцам, может быть, пересчитать можно. И вот к этим людям относится отец Калки Аватары, например, Вишну Яши, да? Он будет ученым брахманом. И Господь явится в его семье. Но остальные люди будут просто совершенно уже бесполезны совершенно. И поэтому, чтобы проявить к ним свою милость, что они настолько деградировали уже, у них нет никаких шансов на духовное развитие, и даже материальная жизнь вообще очень-очень темная. Темное будущее их ожидает. Вот, сплошные греховные поступки. То есть это адские формы жизни,
неизвестно сколько времени им грозят. Поэтому для того, чтобы пролить на них свою милость, Господь в конце Кали-юги является как Калки Аватара. Вот во второй песне Шримад-Бхагаватам есть очень хорошая картинка такая, где он на белом коне с мечом Калки Аватара. И эти демоны, которых он пришел уничтожить, он всех убивает просто этим мечом. Потому что никакого другого способа им помочь нету, кроме как убить их. А когда Господь убивает демонов, Он дарует им освобождение. То есть в этом их, Его милость. Он не просто как беспощадный какой-то кровожадный там, тиран пришел всех уничтожить. Нет, это проявление Его милости. Он приходит как Калки Аватара, таким образом проливает милость на тех, кто вообще не имеет никаких шансов дальше. Благодаря этому они обретают освобождение. Вот. И это то, что будет происходить через 427 тысяч лет. Поэтому у нас есть еще впереди 9500 лет золотой эпохи. Поэтому нам нужно постараться воспользоваться этой удивительной возможностью. Так что вот то, что я хотел сказать по поводу этого стиха. Может быть, есть какие-то вопросы, дополнения? Все понятно, да? Это получается, что я послушал, что с огня не меняешь этот код. Да, может быть. Да, ну, вполне может быть. Вот. Может быть, на 500 лет больше у нас времени. Да. Все, да? Вопросов нет, дополнений нет, возражений нет, да? А вот те существа, которые будут уничтожены Господом Калки, освобождение, то есть они возвращаются в духовный мир, или они зависают в каком-то нирване до следующего творения. То есть это Вселенная уничтожается? Или... Нет, в конце Кали-юги Вселенная не уничтожается. Нет, Вселенная уничтожается раз в день Брахмы. Частичное уничтожение Вселенной раз в день Брахмы происходит, а полное уничтожение в конце жизни Брахмы. Вселенная продолжает существовать, потом после Кали-юги начинается новая Сатья-юга. Вот. Что происходит с этими личностями, которых Калки-аватара уничтожает? Ну, мы знаем, что Господь, например, когда Он убивает демонов, то демоны, они могут получить освобождение Саюджи Мукти. Они растворяются в теле Господа. Вот когда он убивал Шишупалу, например, Господь Кришна 5000 лет назад, Шишупалу, он поносил Кришну, на чем свет стоял. У него было благословение, что он может подряд 100 оскорблений совершить, и это ему сойдет с рук. Но если он сделает на одно оскорбление больше, то все. И Шишупала, он как бы совершал эти оскорбления, но до 100 так не доходило. Вот. А когда он в дворце собраний на Раджасуи Яги стал снова поносить Господа Кришну, он сделал на одно больше оскорблений. И Кришна, он взял свою Сударшану чакру, просто этой Сударшану чакрой он снес голову Шишупале, и все увидели, как сияющая частица, она отделилась от тела Шишупалы и растворилась в Кришне. Вот. И это Саюджа Мукти, то есть демон, он обретает, то есть он растворяется в сиянии Господа. Есть также освобождение, это растворение в теле Господа.
Есть разница в сиянии Господа получить освобождение или в теле Господа. Но это уже детали, практически там разница не очень большая. Вот. Но определенная разница есть. Вот. Но на поле битвы Курукшетра, например, когда Кришна сражался, не сражался, он вел колесницу Арджуны, то там говорится, что когда противники видели Кришну, они были очищены стрелами Арджуны, которые Арджуна выпустил в них. И когда они видели Кришну, Кришна был настолько красив, что вот этот момент смерти, видя Кришну, они испытывали к нему, они привлекались его красотой, они испытывали им к нему определенную любовь. То есть их привлекала просто красота Кришны, они видели, что это за личность такая. И просто у них какое-то восхищение было Кришной в этот момент. И когда они погибали в этом, с этим чувством восхищения, они обретали освобождение на планетах Вайкунхи. Поэтому, как будет Калки Аватара, когда будет уничтожать всех этих людей, он явит свое великолепие, на самом деле, свою красоту определенную. И если эта красота, она пробудит в этих людях какие-то чувства, то у них будет шанс вернуться на планету Вайкунхи. Вот. Но я уже думаю, что это не будет. На самом деле это всегда индивидуально. Кришна, он как бы может быть и, так сказать, скопом всех убивает, но при этом каждая личность, она будет индивидуально с Кришной, как бы свои какие-то взаимоотношения. Кто-то будет Саюджи Мукти получать, кто-то будет получать освобождение на Вайкунхе. Вот. Все, да? Спасибо большое за внимание. Грантарад Шримад Бхагаватам Ки Джай, Шри Шинитай Гаурачандра Ки Джай, Шри Гуру Парампара Ки Джай, Шрила Прабхупада Ки Джай, Нитай Гуру Премананди.